Организация Спилка на байдужих шинок провела благодейную акцию. Эту акцию мы посетили 8 марта. Но, в принципе, акция была посвящена нашим военным в У каждого человека есть какие-то вещи в шкафов шкафу, у каждой женщины есть лишние вещи, которые выбросить жалко, и одеть уже не оденешь. И мы решили провести такую акцию, мы ее назвали «Парахунка». Продать свои вещи. На вырученные деньги мы... Мы решили приобрести нашим воинам, которые у нас сейчас в Ату. Принимали у нас участие все мы. Вообще благодарим торговый центр Global, который бесплатно нам дал на три дня место для того, чтобы мы провели эту акцию. Отделы, которые нам предоставили оборудование, это отдел импрессы, это отдел Fashion клуб это Liberty Hall, который тоже нам помогал в организации этой, этой барахолки. Акция не затратная, акция добрая. Люди приносили свои вещи, которые им не нужны, как бы, и в то же время мы их продавали за другую бесценок. Ну, и Сыграли деньги. Конечно, приняли участие наши Миска Рада, это и Любовь Владимировна Цимбалюк, это и Сухомлина Светлана, это и Рапимович Елена, ну, люди, то есть, которые, да, это и предприятие Луч принесли, приносили нам, ну, то есть все небайдужи житомиряны нам несли эти вещи, которые вот мы вот продавали. Собрали мы 13 тысяч 510 гривен. Сумма не такая большая, но учитывая, что наша 95-я бригада сейчас на дислокации, да, они как бы новое место обживают, как нам сказали. Поэтому часть денег была потрачена на пилы, кабеля. Там какие-то вот вещи, которые им нужны для того, чтобы они, да, предметы э, быта, бы, да, фонарики для тепловизоров, которые, оказывается, они совсем не дешевые. Э, есть у нас один мальчик, которому мы помогаем, это мальчик Фищенко Дима, он болеет тонко, это сирота. Часть денег мы уже выделили ему на его уколы, которые он приобретает каждый, каждую неделю. Хотим поблагодарить всех на пойдуших Вообще мы поняли, что у нас на пойдут и, возможно, эту акцию мы даже будем повторять где-то к 1 июня, потому что вот она произвела такой, кстати, добрый такой резонанс в городе.